Добрый вечер. Новости на БТБ. Спасибо, что смотрите нас. На Славянском террористы сбили самолет-разведчик Ан-30. К счастью, экипажу удалось катапультироваться. Видео подбитого самолета уже разместили в интернете по сообщениям одного из пользователей сети Ан летел из Николаевки в изюм. Его подбили с центра Славянска. Машина накренилась и начала падать на населенный пункт. Но пилоты смогли ее выровнять и отвести к лесу. Сбитый самолет упал в районе Святогорска. Во время боя возле пункта пропуска Мариновка Российская Федерация поднимала свою авиацию. Об этом заявил глава Комитета Верховной Рады по вопросам борьбы с организованной преступностью Виктор Чумак. Напомню, накануне была предотвращена попытка террористов на БТР и грузовиках прорваться через госграницу из России в Украину. Во время боя на пункте пропуска Мариновка уничтожены 15 террористов, автомобиль «Урал», два «КамАЗа» и один «БТР». Вместе с украинской авиацией там была поднята и российская. И наш пилот во время выполнения боевых заданий находился постоянно под прицелом русских самолетов. Если вы знаете, современные самолеты оборудованы системами, которые извещают, что ты находишься под прицелом или в захвате ракеты противника. Так вот, он постоянно докладывал, что находился под прицелом двух российских самолетов. Один правоохранитель погиб, двое ранены в результате минометного обстрела блокпоста Нацгвардии в Славянске. Об этом сообщает МВД Украины. Боевики вели огонь с территории местной церкви из минометной установки. В Нацгвардии назвали кощунством, что смертельное оружие расположили на территории храма Божьего. Украинские силовики оставляют за собой право принять все соответствующие меры, чтобы остановить агрессоров. Донецкая больница таки захвачена террористами. Это подтверждает во местной гос. госадминистрации. Сегодня боевики, так называемые ДНР, ворвались в одно из отделений областной клиники, где обслуживали работников госучреждений. Боевики хотят создать госпиталь для своих раненых. На данный момент территория всей больницы находится под контролем сепаратистов. Террористы на востоке Украины продолжают прикрываться мирным населением. В Краматорске, Донецкой области, боевики устроили свой штаб в доме малютки. Об этом сообщает спикер АТО Владислав Селезнев. Террористы расположились на первом этаже здания, детей и персонал собрали на втором. Владислав Селезнев напомнил, силы АТО не используют оружие против мирных жителей и не ведут огонь по жилым кварталам. И вновь обратился к местному населению с просьбой не приближаться к боевикам и их блокпостам. Петр Порошенко пообщался с Владимиром Путиным. Встреча длилась 15 минут и именно после нее они пожали друг другу руки. Об этом сообщает агентство Reuters со ссылкой на канцелярию французского президента. Согласно сообщению, Порошенко обсудил с Путиным экономические последствия кризиса в Украине. В ближайшее время они могут перейти к обсуждению деталей мирного урегулирования ситуации в Украине. Встреча состоялась во время мероприятий по поводу 70-й годовщины высадки войск союзников в Нормандии. На торжества во Францию прибыли главы государств и правительств 18 стран. Госдепартамент Соединенных Штатов Америки не нашел доказательств нарушения прав человека на востоке Украины со стороны сил антитеррористической операции. Об этом на брифинге заявила заместитель спикера Госдепа Мэри Харф. Так она ответила на вопросы реакции США на возбуждение Следственным комитетом России уголовного дела против украинских военнослужащих. Когда страна пытается защитить свой народ от сеющих хаос вооруженных сепаратистов, взывать к морали неприемлемо, подчеркнула Харф. Сто дней работы правительства. Премьер-министр Арсений Яценюк сегодня в парламенте отчитался о работе Кабмина. Основной месседж – Украина избежала дефолта. В частности, благодаря помощи западных партнеров МВФ, Всемирного банка, ЕБРР, США, Канады и Европейского союза. Но несмотря на это, экономическое состояние нашей страны еще далеко от выздоровления. Свой первый юбилей правительство Камикадзе отпраздновала в парламенте. Без тортов и шампанского, а с отчетом о работе и с планами на будущее. С красным словцом выступил премьер-министр. Мы выстояли, так Арсений Яценюк охарактеризовал 100 дней работы Кабмина. За это время, говорит, страна показала свое единство. Если мы вместе, это единственный залог нашей победы. Именно поэтому мы побеждаем и мы победим. Украина избавится от террористов, и мы освободим Донецк и Луганск от тех, кто посягает на их будущее. Бандитизм и терроризм, которые спонсируются Россией, будет уничтожен. Бандитизм и терроризм, который спонсируется Россией, будет знищены. И от политики к экономике. О позитивах работы Яценюк говорит с гордостью. Вернули предприятиям 11 миллиардов гривен НДС. Подписали политическую часть соглашения с ЕС. И Европа открыла рынки для украинских товаров. А там можно заработать около полумиллиарда евро. Доходы таможни, несмотря на падение импорта в пять раз, выросли в долларовом эквиваленте на 13%. Бюджет пополнился и благодаря акцизам на нефтепродукты бюджет. Мы дополнительно получили в госбюджет приблизительно 2 миллиарда гривен. В отличие от прошлого года, где через компанию Курченко и через схему отмывания средств в госбюджет не поступило ни одной копейки. Но и о проблемах премьер не забыл. Минус 5% ВВП. Такой прогноз развития экономики в этом году. В краткосрочной перспективе украинцев ждут непопулярные реформы. Правительство также продолжит борьбу с коррупцией и просит депутатов как можно скорее принять конституционные изменения в части расширения полномочий местных властей. А вот на упреки регионалов о высоком курсе гривны Яценюк ответил, не подбирая слов. Я вам дам рецепт, как вернуть курс 12 на 8. Найдите своего бывшего лидера Януковича. Пусть возвратит украденных 15 миллиардов долларов из золотовалютных резервов и сразу станет 8. Депутаты работу правительства оценили в среднем на твердую три с плюсом. Плюсы все-таки... Плюсы все-таки успешные переговоры с внешними кредиторами, с МВФ. То есть Украина получила ресурсы, в результате чего в первую очередь стабилизировался курс гривны. И в первую очередь курс гривны. премьер Высказывание премьер-министра о том, что правительство одолело коррупцию в высших эшелонах власти, а коррупционеры остались только в низах, может претендовать на лучшую шутку 100 дней правительства и новой власти в целом. Это страшно нас потешило. Праздник сегодня не только у членов правительства. Свои 100 дней отмечает и парламентская коалиция. Здесь критики еще больше. Мы очень часто имеем существенные проблемы при голосовании за те или иные законопроекты. Есть неорганизованность при голосовании. Поэтому очень много нужных для страны решений не набирают необходимого количества голосов. Наверное, правительство лучше сработало, чем коалиция. Тоже голица не в состоянии законы принимать. Внутри коалиции идет раздрай. Коалиции не было. Коалиции уже не было фактически через три недели после ее создания. Она существует на бумаге, кстати, которую мы не видели. Потому что даже подписи депутатов не опубликованы. не опубликованы. Изменить ситуацию в парламенте поможет его полное обновление. Депутаты говорят, выборов не боятся. Главное, что потом новая Верховная Рада, Кабмин и президент вместе работали как часы. Слаженно, точно и бесперебойно. На благо всей страны. Анна Каменева, Оксана Абрушка, Влад Плешукова, Александр Котельников, Чкан, БТБ. Единая Украина. В столице высадили одновременно пять патриотических клум в поддержку единства страны. К озеленению присоединилась и наш журналист Екатерина Доброгорская. В самом центре столицы на Европейской площади высадили цветущую клумбу из более чем 5000 тысяч саженцев, чернобрывцев и агератумов. Композицию размером 70 квадратных метров высаживали и чиновники, и журналисты, и звезды украинского шоу-бизнеса. Мы приглашаем всех желающих сегодня поучаствовать, и депутатов ну, вобранных, и вот, присоединились сегодня звезды шоу-бизнеса. Здесь 5200 цветов высажено только на этой клумбе. Более 44 тысяч Цветов мы высадили только на вот такие патриотические эти в городе Киеве. Звезды делятся. Наша Родина должна быть цветущей, чтобы все вокруг видели. Украина – счастливая европейская страна. Некоторые даже отказались надевать рукавички. Говорят, возиться в родной земле всегда приятно голыми руками. Это же наша земля. Это же наша земля. Это родная земля. И она сама по себе чистая. Просто имеет темный цвет. Я отказался от перчаток. Я не боюсь земли. Я вырос в нормальном украинском областном центре. И у моих родителей был маленький огородик. И я сажал картошку, а не цвет. Цветы. Организаторы рассказывают цель акции – показать всему миру, что украинцы, независимо от языка, политических взглядов и религиозных верований, одна нация. Кроме клумбы на Европейской площади по Киеву высадили еще четыре патриотических цветника в Голосеевском, Соломенском, Святошинском и Печерском районах. Если каждый украинец высадит хотя бы по одному цветку, это, конечно, не уладит все политические проблемы, но обязательно сделает нашу страну еще красивее. Екатерина Доброгорская, Владимир Настарчук, БТБ. А если каждый украинец будет смотреть наши новости, то вся страна будет знать обо всем, что происходит в Украине и в мире. Благодарю вас за внимание. В конце выпуска Украинские мировые фондовые индексы мы же встретимся, как всегда, ровно в 20.00.